Ну що, друзі, вмикаємо орків, що всі необхідні слова і все, що хотів, я вам сказав. Головне з того, що я сказав, що головна сила це ви, головна міць е, нашої підтримки війська це ви, дехто з вас сьогодні вже у війську. Майва 50 гривень. Дякую, ЗСУ. Дякую, пані Мальва. Беремо приклад з пані Мальви. Дехто з вас вже в війську, дехто з вас вже був у війську, от з тих чи інших причин зараз не у війську, дехто з вас ще буде у війську. Це війна, і ми від складних речей в нашому житті не застраховані. І більш того, вона для всіх ця війна. Тому я закликаю вас не залишатись байдужими, будь ласка. Місто Харків, Боремна Салтівка з вами. Місто Харків, Боремна Салтівка починає працювати. Від Валентина Салязаускас, мої вітаннячка, Литві. Так само. І дякую за спонсорку. Пане Валентина. Поїхали. Може тут перемикатись не будуть. Бел... Понимаю. Ну, Сколько? Он Привет. Ну привет. привет. Как дела? Ну как вам сказать, люди добрые. Соб... По-разному бывает. По-разному. По По-нашему, по-русски. А я как говорю? <с compar -tanker> да я шучу, шучу. На кашу у тебя, Верниша. Алиш. А ты откуда? <сал -tanker> Город герой Белгород. А ты откуда? У Москва. Я в Белгороде был. Под я, Белгородом. Тоже, я тоже был в Белгороде. Многим еще придется побывать в Белгороде, парни. Гра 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 Грайворам, гра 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 Грайворам. Да, вот. Господи, ты даже, вот, даже выговорить не можешь. Ты что, ра раненый, ну, что ли? Ну да. Или где-то бытовую травму получил? Не, не, раненый, раненый. А что ты на лепесток Это... наступил? Не, дроном. Э -э сброс или в певишка? Сброс, да, если по пивишке меня бы вообще убил, Ну по-разному бывает, по-разному. Так да, это тебя. Ну как мне тебя по Ленточкой Белго... или в Белгороде? Не, вот под грайверном там. Это когда тебя так? 15 марта. Три месяца назад. Ну да, там они периодически заходят, периодически выходят. Uh -huh. Мне так понравился Белгород. Такой красивый город вообще очень. Ну, ты же понимаешь, что в результате этой войны может произойти все что угодно. Сегодня он, у, нас, да, конечно. у нас несколько э, фабов упало на город наших. Mm. За это все время. Почему? Мне вот понравился на набережной, вот, которая у вас вдоль речки, идет, вот эта У нас речечка маленькая. Ну, у вас тоже, в принципе. Ну. Ну да. У вас, в принципе. Да в Москве-то там вообще река, река грязная, так. Ванючка, да, у нас почище, почище. Оскол называется. Ну да, вот. Ладненько, А вы сами откуда именно? Из Белгорода? Да, я в военкомате работаю. А, понял. Ладно, победа будет за нами. Посмотрим, я в этом не уверен, так как вы. Потому что от Белгорода до Харькова 70 километров. А от границы 40. Да. А мы... Мне, местные раска... Мне местные рассказывали, я с ними общался. Ну, когда вот это все хорошо было там, ну, никаких конфликтов, вот. Такая контрабанда была большая прям сильно. Да, да, ты что. Тут тащили туда топливо, оттуда тащили еду, э, шмотки. У них там был огромный рынок в Харькове. Я не знаю, как... Да, шубы, говорят, прям норковые у всех почти у девушек были. Ну, потому что они там дешевле, а еда у них была вкуснее всегда. А сейчас, Ладно. А сейчас Спасибо, ты говоришь, победа. Я не уверен в этой победе. 40 километров в четвертый год мы идем. 40 километров. Ты знаешь только... Ах ты ж. Жаль, что только нога у тебя. Жаль, что не голову. Нажали на голову. Александр э, Саха... Посидел ты. Угу. И ты еще посидишь. У нас же как? От тюрьмы, от сумы не зарекайся. Ты уже сидел в тюрьме? Ничего, ты в какой тюрьме сидел? Это же не до тюрьма было, что-то типа тюрьмы. А что-то типа тюрьмы? А что у тебя за хромакей такой странный? Не знаю, от в сафаре. Не очень ты коррелируешь с ним. Такая вот обычно. Угу. Откуда, откуда ты? Я из загнивающего запада. Откуда? Из загнивающего запада? Индеец? Нет. Ну, а где еще? Кто еще живет на загнивающем западе? Да, много кто. Да я не очень разбираюсь в загнивающих западах. А откуда? Да, ну, разные люди живут. Откуда ты переехал на загнивающий запад? Долгая история. Я готов ее выслушать. Ну вдруг ты посидишь? Куда же еще дальше-то? Главное, чтобы ты не посидел. Еще раз. Не, мне хватило, я два месяца отсидел, мне больше не нужно. Хулиганка какая-нибудь? Не, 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 А что, украл что-нибудь? Нет. Ну так гадать будем или что, или будем в молчанку играть? Долгая история. Но нет, это необычная статья. Не в плане там... этой хуйни. Это же так, чисто... Для швали какой-то статьи, знаешь. Uh -huh. Ты парень серьезный. Да. Не, вообще, вообще я все <звук> легально делал, как бы законопослушный. Uh -huh. Просто закон просто не, не очень закон. совершенный был, <звук> да. <звук> да. Не под тебя написали, Нет. да? Ну, ну, по идее, да. По идее в этой ситуации конкретно, да. Uh -huh. Наркота? <звук> Нет. Ты спасал наверное, бабушку от болей страшных и купил ей какие-нибудь наркотические вещества. А полиция тебя не поняла, правильно я понимаю? Нет. Ну рассказывай, ну интересно же. Ну, ну все легко было. Я свалил с родины. А родина за тобой в Загнивающий Запад. Да, родина, оказывается, меня заочно арестовала и меня арестовали в загнивающем Западе тут же, да? В Интерпол думаю, передали. Вопрос. Да, там оказывается все очень быстро и легко делается, вот два щелчка буквально. Uh -huh. Но так как в моей родине дело-то было подставным и ненастоящим, я смог обжаловать, меня отпустили. Так, в чем же тебя обвиняли, это родина? Долгая история в терроризме. И терроризме родина обвиняла, а ты смог из нее убежать. Что же у тебя за родина такая? Откуда же ты? Грустная. Родина грустная. История грустная. Я боюсь, это ты участвовал в уничтожении стратегической авиации Родины? Нет. Точно? Нет, так это не Россия. А где твоя Родина? В прошлом. Ты человек без Родины, иными словами, Манкорт. Теперь, теперь уже без Родины. Интересно, интересно. но очень просто. Ничего не понятно, но очень интересно. Ну что, церь для меня родина нету, как бы. Для меня новая родина это мой Тут загнивающий запад с пальмочками. Это что, Нет, Португалия, да. что ли? Да, а как ты узнал? Я предположил, по картинке сзади. Смотрю, пальмы. На, на этом на, на Харамакее. Да. Да. И вот фотка с моего городка, как раз. А что у тебя за городок? Вот, вот еще одна фотка. Ну, так это Лиссабон. Все верно. В Португалию, значит, уехал, да? Улетел. Улетел? Не отпустили. Ну вот, я вообще. Ты можешь не материться? Это же вроде не русский. Это я русский. Я, по идее, материться должен. Ну, нету понятия, должен или не должен это Ну, нам должен это будет. присуще. Нет, так это нету ничего объективного. И, да, тем не менее, все равно есть определенные традиции, определенная ментальность. Чем более русскоязычный человек, тем больше он употребляет в своей речи мат. В Казахстан? Вот я не русскоязычный. Вот, да. Видишь, когда ты пользуешься русским языком, в тебе сразу просыпается латентный русский. Сразу, я начина, русский. сразу начинаешь материться. Так я спрашиваю, Казахстан? Я, кстати, люблю говорить, что из Таджикистана звучит смешно. а правда. В чем состоит? Я из Житомира. Житомир – это Украина. Да, я из Житомира. И тебя в Житомире обвинили в статье по терроризму, по терроризму и выпустили. Не, я тоже люблю угорать, что из Житомира. И выпустили из Украины, да? Да, я улетел прям, да? Короче, мои фаворит. Ну там уже просто самолеты не летают несколько лет в силу войны. Я люблю играть, что из Житомира, из Саратова, из Таджикистана. Смешно. Знаешь, что смешно? Саратов это ну, типа, вообще как яма какая-то звучит, понял. Тоже очень смешно. Саратов ну, это ж тюркское слово, а я вижу, что ты имеешь какие-то тюркские корни, очевидно, скорее всего. Не. Саратов звучит смешно. Ну что тут смешно? Я тебя не понимаю абсолютно, честно. Тебе сколько лет? Ну так у... мне. Ты, ты же просто врешь на каждом слове. В Житомире уголовная ответственность начинается с совершеннолетия. Зачем ты? Ну тогда 12. Тогда 12 сосед. 12, ну, тоже нормально слушай 12 баксов штрафа